Всем привет, вы на канале Twinkie Time. Мы продолжаем проходить Baldur's Gate 3. Мы находимся в какой-то пещере со всякими штуками. Давай слезем. Короче, ты пока слазь, я посмотрю, что мне можно вкачать. Это я себе хотела изначально. С всяких пассивок еще. Взрыв сознания пока не надо, отталкивание пока не надо, скользание. Ну, скользание 50 на 50 тоже пока не надо, в принципе, разбитый щит. Кстати, тоже не надо, откачивание не надо. Вытягивание характеристик, пассивная особенность. Вот это вот можно. Тут. Ну, вот это можно. Мастерство. На проверке убеждения, запугивания и прочего. Что еще у меня есть важного? Пси-отдача. Для нее. Ну, на самом деле я по эти два, наверное, себе в убеждение и вытягивание характеристик дала. Nothing hurts anymore. How much further can I go? Всякая еда. Манифест контрабандистов. Правило, не забывайте. Первое, держитесь побережья мечей, если не хочешь спровоцировать войну всех со всеми и привлечь внимание к шишкам из совета. Второе, в спину не бей, не крисятничай, у своих не кради. Третье, сколько заслужил, столько и получишь. Не пытайся урвать больше, не сомневайся, все будет честно. Четвертое, что ценнее, то и важнее. Не таскай хлебные крошки, если рядом рассыпаны самоцветы, мы не пекарня. Пятое, соблюдай про порядок в лагере. Нам не надо, чтобы кто-то сюда за золотом по следу пришел. Ага, я пришла, но не по следу. Просто нашла. Никому не говори. Карта, указывающая на данную брешь в стене крепости на Змеиной скале. Судя по всему, через нее можно попасть к тюрьме, оттуда и внутрь самой цитадели. Подбери это. Окей. Ну, выйти здесь у меня не получится, поэтому пошли в Ривенклон. Все, мы почти все тут в Ривенклоне почти все закончили, там еще чуть-чуть дальше будет. Ну ладно, не все. Ну, короче, мы почти добрались до Нижнего города в Радбалдуре. Здесь вроде как у нас уже нет никаких заданий важных точно. Да, можно заходить. Сохранюсь. Так, стоять по приказу лорда Горта, что беженцев в город больше не пускают. Разворачивайся и уходи. Я не беженка. У тебя есть средства к существованию? Я могу о себе позаботиться. Хорошо. Согласно статье 31.5 Декрета Совета о чрезвычайных мерах, в военное время я это конфискую. Город благодарит тебя за вклад. Ну ты тварь. Отдай мои деньги. Имя. Меня зовут Ромашка Росиночка Расфуфырник. Ладно. А ты можешь мне вернуть деньги? Ладно, меня зовут Вайларипов. Твой паразит беспокойно шевелится. Ты чувствуешь какую-то связь с конструкцией. Резонанс. Я могу идти? Изложи свое дело. Мое дело тебя вообще не волнует, ты знаешь? Волшебница. Меня прислал первый чтец с Вечной Цитадели, я пришла за знаниями. Я родом из Радбалдура, мой старый дом где-то там. Зачем?
The Watcher will communicate with our new intelligence directorate. They'll determine if you're a threat to the city. Upstanding citizens have no reason to fear. And you are an upstanding citizen, aren't you? Сделать, как она говорит. Стоять смирно. За взглядом стража пробуждается некое присутствие. Оно видит тебя. Оно знает тебя. My engine, it's almost, I don't know, buzzing. Like it's paying attention. В его взгляде отражаются все прегрешения вашей группы, какие мы их видели, всевидящие очи секты. Оно слышало вопли умирающих гоблинов. Оно видело черные тени Гримфорджа и каменные полы, залитые кровью. Голос стража, похожий на отравленный мед, раздается прямо у тебя в голове. На вас отметка особого обращения. Не просто враг народа, а враг абсолют. Подчинитесь мирно или умрете. Вообще, в целом, можно и сделать бой. Но я пойду по первому пути, позволить себя арестовать, и anyway, возможно, то, что вы не сопротивлялись, будет особо отмечено. Вас направят в тюрьму на Змеиной скале, где вы будете ожидать приговора. Лезель недовольна. Карла одобрила. Вот спасибо большое. Пробегаем, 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 быстренько пробегаем. Быстренько, быстренько пробегаем, спокойненько. Совершенно спокойненько. Бежим, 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 бежим. Вот так вот. Ха-ха. Так. Ничего не знаю. Никто ничего не знает, ясно? Надеюсь, да. Вот так. Если бы я не спасла этих гномов, то они бы сейчас не спасли меня от стражи, и меня бы посадили под замок. Но там тоже есть своя такая, по сюжету, скажем так, да? Смотри-ка. У вас тут куча всяких этих списков. Я прочитаю. Беглецы и награды. Участок драконьего перекрестка. Напоминание, если Манip не указал иного, за мертвого беглеца он платит только половину награды. Так, имена, короче. Нарушение клятвы, вооруженный грабеж, мошенническое самозванство, клевета на назначенного эрцгерцога, убийство, агент гномов Железной Руки. Особый заказ. Особое уведомление. Гномы Железной Руки. Да будет известно, что я повелеваю убивать на месте этих известных душегубов и жестоких нарушителей спокойствия. Пытаться взять их живыми для допроса или суда слишком большой риск для наших бойцов. Подписано герцог Улдер Рейвенгард. Рейвенгард, отец Уилла. Если что. Так. Супы, еда, ну тут просто еда. Ночлежка Фрейга. Freygo's Flophouse. I found so many victims for Cazador here. They're the kind of people no one would ever miss. Привет, Сталин. Нередко находил здесь жертв для Казадора, тех, кого никто не стал бы искать. Правила ночлежки давай прочитаем. Всем жильцам ночлежки Фрейга просьба тщательно, неуклонно соблюдать следующие предписания и принимать во внимание штрафы. Перед уходом аккуратно складывать белье на койке. Никаких сильных запахов. Не давать чаевых уборщику, ему достаточно платят. Не есть постороннюю пищу в помещении. Никогда не оставлять никаких следов в уборной. Риска бродяга. Word to the wise. Give that ill-mated temple a wide berth. Rude buggers. Certainly not bringing my trade there again. Чем ты занимаешься? Let me show you.
Ага, ты продаешь всякую ненужную мне фигню. Это хорошо. Но высший эликсир магического развития, конечно, полезный, но тем не менее он мне все равно не нужен. Это тоже я все продам. Обездвижитель я пока оставляю на время. Ага, прекрасно. Угу. Нет, это тоже пока оставляю. Это что? Корень стикса. Чудесно. Спасибо, пока. Pleasure to... Журнал жителей ночлежки. Happy to see a trader. На страницах, заляпанных чернилами, жиром и боги знают чем еще, коряво написаны имена гостей. 10 дней вперед, просрочено на 10 дней, 5 дней вперед. 2 дня вперед. Угу, прекрасно, просто прекрасно. Sir, good, sir. Give me 3 days and... Oh, apologies. Thought you were someone else. Greetings, so forth, so on. Я разыскиваю убийцу. Дворфка в красном, точно как ты. На самом деле не нужно это отвечать. Ну как можно, это ничего вообще плохого не сделает. Просто прикол в том, что он же не дворф, он же полурослик. Из-за кого же ты меня принял? The landlord, Sir Frago Antuna. A most generous soul, I assure you. Ну, в принципе, я не буду этому ему говорить. Мне насрать на него. Тут кухня. Нам наверх. They can turn into mist now. I'm not the only one with new tricks. У кого-то из нас... У меня кровь Латандера в руках была. А я далеко? Я недалеко. Я перезагружу и уберу кровь Латандера. Короче, вы видели, они улепёстнули, потому что у меня была в руках кровь Латандера. О май гад. О май гад. Давайте, я просто загружусь тогда, да? Они перекресток. Ну, в принципе, это недалеко. Новенькая заставка, я не видела еще таких. Круто, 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 красиво. Я не видела еще их. Это после патча. Я, наверное, поставлю паузу, чтобы быстренько продать то, что я продала до этого. Я тупо забыла, что у меня кровь Латандера в руках. А у нее ж прикол в том, что... Где это? Свет Латандера проливает священный свет в радиусе 6 метров. В бою бестии и нежить, попавшие в круг света, оказываются ослеплены, если не выдерживают испытания на выносливость. Ау. Еще раз давайте заново. Старян. Надо идти. Мне совсем не хочется узнать, что скажет хозяин, если мы опоздаем на его черную мессу. Для хозяина у нас достаточно меток, больше не нужно. Это не для хозяина, для меня. Я 100 лет перебивался крысами, собаками, но скоро уже получится как следует полакомиться. Хочу, чтобы для меня все было готово, а когда мясо закончится, господин даст нам свободу, я это отмечу, выпив жертву досуха. Cazador promised you your freedom, and you believed him. Ha! You were never burdened with intelligence, Petras. But your load seems especially light these days. Astarion! It cannot be. Oh, that's no way to welcome back a brother, doll. Didn't you miss me? Why would you come back? Зачем тебе было возвращаться? Ты же выбрался. Ты был свободен. А Старин такой стоит, типа, свободен, да. Ага. Мы пришли убить Казадора, только так можно освободиться по-настоящему. Ты это не всерьез, да? Он тебе голову морочит, он даже руку поднять на хозяина не сможет, не говоря уже о том. Я делаю миллион скринов сейчас.
is he hiding? Tell me! Please! Я не знаю, тут, в принципе, наверное, все равно говорили с Гори, выбирай, промолчать, убеждения, Астариан нет. На самом деле, моей героине насрать на этих отродий, и вряд ли она бы говорила Астариан нет, тем более, что он делает то, что ему нужно. Но забавно, что если бы я сказала Астариан нет, то Астариан бы, послушался, если бы я прошла убеждение, и такой, типа, радуйся, это только благодаря ей ты жив. Что-то типа того. Я буду той, кто промолчит. Tell me what I need to know, or I swear you'll burn. Хозяин готовит черную мессу под дворцом. Там есть оскверненная часовня, она спрятана глубоко под землей и спрятана ото всех. Не. I'm going to stop Cazador. What the hell's happened to you, Astarion? What are you? I'm more than what I was. And I'm not afraid of anything anymore. The sun can't harm me. Cazador can't compel me. I'm the only person who can stop him. Now go, before I change my mind about roasting you, brother. This isn't over. Ничего еще не Astarion. кончено, Астариан. Пока-пока. Poor fools. They actually think Cazador will save them. Они думают, Казадор спасет их. Но они реально глупцы. И, типа, Казадор спасет их. С чего бы ему это делать вообще? Окей. Я очень сильно люблю эту катсцену. Она такая забавная, и Астариан тут такой грозный, анал морозный. Ой. Короче, классная катсцена. Так. Они предупредят его, что мы идем. Yes, and they'll be trembling in fear when they tell him. They're no threat to us. And they have no choice but to do Cazador's bidding. I pity them. Worst of all, they don't know their fate's already set. They're doomed. The only question is whether their lives will be sacrificed to a monster like Cazador, or serve a greater purpose. 7 sigils on 7 spawn. And Cazador has the other 6. We have to face him and take that power for ourselves. Астариан, я, конечно, очень рада, что ты уже себе напридумывал планы по тому, как забрать у Казадора всю силу. Но у меня для тебя плохие новости. Себе ты имеешь в виду? Да, мы должны сразиться с ними, забрать эту силу себе. Типа, он имеет в виду нас всех, а она говорит себе, ты имеешь в виду. Well, yes, technically, only I will ascend and gain the ritual's power. But we're a team. If I become all powerful, then we become all powerful. We are a team, aren't we? You are still with me? Ты чё такой? Слышишь, это чё за моська? Я это фоткаю. Чё за моська? Ты специально это делаешь? Капец ты, конечно. Ну ладно, да, я с тобой. Я просто хочу, чтобы ты был счастлив. Then you'll help me in this. Nothing would make me happier. And now we know he's skulking beneath his palace. We can take the hunt to Cazador. All right, let's go. This place stinks of rat blood and despair. Я на самом деле каждый раз... мне очень жалко Астариана. Прям очень. Типа, вся его история... Она для меня, я уже говорила не раз, что она для меня одна из лучших за... Вообще в целом и в
среди всех остальных героев и героинь, ну, типа, я люблю всех, но история Астариана, она откликается просто из-за того, что он знает, каково это потерять контроль над своим телом, и когда управляет тобой кто-то другой. Это... Ну, короче, да. А стой, возьми-ка обратно кровь Лотандера. Свет Лотандера, неважно. И типа чел настолько травмированный, что 200 лет делал кучу всякого дерьма, которое приказывал ему делать Казадор. Он настолько травмированный, что он уже привык просто вести себя одним и тем же образом. И я каждый раз... Ты что, на приколе? И я каждый раз угораю с того, что если, например, во втором акте мы... Когда Арай скажет, может ли он выпить ее крови, мы откажем ей, ну, и согласимся с Астарианом, что он не хочет этого делать. Я каждый раз угораю с того, как он потом... Он раза 3 за весь диалог сказал спасибо, за то, что ему просто разрешили не делать то, чего он не хочет. Он сказал за это спасибо, я вообще каждый раз с этого умираю. Из того, что после этого, если еще не было катсцены ночной, там, где он признается в чувствах, типа, ну и в том, что он... Господи, как-то было... В том, что он типа манипулировал, что он привык, ну вот это вот все, что если этой катсцены не было до Арай, то после нее она будет гарантирована, и он тоже скажет насчет того, что спасибо тебе еще раз, что ты дала мне здесь сделать как бы то, что я хочу. Дверь открывается ключом, который был у оборотня. Интересно. Угу. Кровь под кроватью. Давай сначала обыщем все здесь, почитаем все. История преисподней. Дьявольские байки, собранные Греншангом, невнимательным бесом Архивариусом. Запись 18-я Бяка-Улыбака. Окей. Если в своих блужданиях по Аверна вам откроется приятно живописная местность с зеленеющими лесами, пышными кустами и тому подобным, скорее всего, вы угодили в подлую ловушку, расставленную существом по прозванию Улыбака. Никто в аду не знает точно, что он такой, откуда взялся, как сюда попал, но приятнее он от этого не становится. Короче, в аду кого попало, Бякой не назовут. И он не просто подлый, подлых тут много, он странный, что-то с ним не так. Книга продолжается в том же духе, ничего толком не проясняя. Чудесно. Я опять забыла Астариану отдать. Да. Something good here, I hope. One day I'll catch a break. Рваный пергамент. Письмо порванное и перепачкано, некоторые слова совсем не разобрать. Возьми сок, найди Же и сделай их подношениями, имя его принеси их, Доня на 3 и что? Л и покажи, чего ты стоишь. Стань высшего разряда. Чудесно. Планы храма. Это туннели кишели оборотнями. Тут еще и имя отца Лоркана стоит. Овца, выпотрошенная с творческим усердием. Несмотря на подробные иллюстрации с мышцами и костями, быстро становится ясно, что это не медицинская книга. Простым и практичным языком здесь описывается, как выбрать лучшие куски мяса, какие отрубы считаются гноловым дерьмом, и как бороться с различными пятнами и запахами. Присмотревшись, вы замечаете несколько рукописных примечаний, в которых подробно расписано, как приспособить эти методы к телам более гуманоидной формы. Ага. Алый кожаный доспех. Беру. Господи, что ж у тебя все? Сундук. Буфет. Окровавленный пергамент. Этот клочок пергамента весь в пятнах насыщенного красно-коричневого цвета. Те, кто желает предстать перед трибуналом владыки ужаса и войти в храм Баала, должны убивать цели из этого списка и представить случившееся как убийство, совершенное культом Абсолют. В
качестве доказательства убийства принесите с собой ладонь жертвы. Ступайте путем крови, претенденты. Герцогиня Белина Столмина, таверна «Эльфийская песнь» в Нижнем городе убита. Отец Лоркам убит. Клоун Капля убит. Александра Сельва убит. Франк Грушка убит. Кора Хейбри. Вот эти вот остальные еще живы. Кровь. Ты замечаешь, что деревянный пол закапан кровью. Расследование. Попытаться определить происхождение. Ты понимаешь, откуда взялась кровь. Под кроватью спрятан труп. Сталин одобрил. Вытащить. Так. Фиона Злата Бедрал. У нее ключ Фионы, лучшей жены, что-то там. Мне знаком этот ключ. Он точь-в-точь такой же, как у трупа, который мы нашли в подземелье. Панель. Что тут? Лучшей жене и лучшей матери. Потускневшее кольцо с гравировкой. Давай поговорим с тобой. The corpse regards you lifelessly. Что ты делала до того, как тебя убили? Какие ответы ты искала? Угу. Что за тайна была у твоего сына? Хреново. Тебя убил твой сын? Класс. Просто огонь. Ну, цікавенько, що я могу сказать. Что это за место? Ага, окей. В принципе, мы все поняли. Да. Я бы еще в сундуках порылась там. Ну, не впадлу. Поэтому я не буду. Ой, что ты продаешь? Какое-то говно по-любому. Лучшая рыба. А ну-ка. Да, просто рыба. Прекрасно. Просто рыба — это очень хорошо. Но я могу тебе продать там вот... Вот так вот могу продать. Да, давай. Теперь у тебя не только рыба, по крайней мере. Тут. Добро пожаловать в ласку Шарес, где наши изысканные напитки, утонченные чувственные наслаждения вернут силы даже самой измученной душе. Что-то было у все отец, дай мне силы. Все так спокойно входят в ласку Шарес, будто это обычная лавочка. Со всем уважением, если ты туда захаживаешь. Гринги. Oh, we're not queuing for Shiraz's caress. Not yet, anyway. Head on in. Why are some people so strange about Shiraz's caress? It's just sex. Так. Кошечка. Кошка Кира. Come to pay your respects to the real lady of the house, I see. What a clever creature you are. It's your lucky day. I am receiving compliments at Какая this милашка. time, and you are most welcome to make an offering. Дайте прочитаю, с чего мне это делать. Твои глаза, как два зловещих самоцвета, и они вселяют страх даже в самых самодовольных крыс. Твоим лапкам пристало сбрасывать лишь самую изящную хрустальную посуду. Твой великолепный хвост способен подставить подножку ничего не подозревающему слуге с императорской грацией. Попытаться погладить. Давай, давай. Твоим лапкам пристало сбрасывать лишь самую изящную хрустальную посуду. Подыграем ей. Sometimes a lady has to make her presence known. Delicately, of Вот. course.
Неумытому сброду, что проводит время в этом заведении, стоило бы поучиться у тебя учтивости. Мне приходится страдать от их невежества в одиночку. Она такая милая. Но ведь, как говорят, разделенное бремя лишь половина бремени. Что ты думаешь о вашей клиентуре в целом? Тема эта довольно обширная, потому что гости у нас бывают самые разные. Но есть один частый посетитель, само присутствие которого меня оскорбляет. Одевается с иголочки, но от него жутко смердит преисподней. Ну, то есть чем-то инфернальным. Отвратительно. Мне стоит знать, кто скрывается за этими шикарными занавесками. Двое наших самых популярных работников, они дроу, и ночь с ними может изменить твою жизнь, если, конечно, ты можешь себе это позволить. Конечно, это брат и сестра, но, судя по толпам приходящих к ним посетителей, большая часть этого города так же отвратительна, как они сами. Я киню эту кошку. О чем шепчется вон та подозрительная парочка? Разве тебе самой сюда не слышно? Они говорят о новом жирном коте на дне преступного мира. Ступай да послушай. Да? Что касается их самих, один никогда не моется, зато льет на себя розовое масло, а второй не способен удержать в брюхе выпивку. У нее такие милые зубки. Такая милашка, боже. Она будто улыбается, я это фоткаю. Смотри, какая. Прикольно. Финансы ласки Шарес. Расходы. 20 бочек всякого, короче, выпивки, доходы, кухня, напитки, гостеприимство и того. Альмира Таракушина. Нужно найти замену нашей строгой библиотекарши. Досадно, что приходится так рано это делать, но мы на грани потери всех накоплений. Пора затягивать пояса, пока кризис не разогнал всех завсегдатаев по их собственным постелям. Наверное, близняшки помогут поработать по отдельности. Карила. Damn, Hoots. That new batch burns stronger than a pit fiend's fist. I'll take that as a compliment. Take it however you want. But I'll be having my usual from now on. Something's off about this one. Она мне не нравится. Надо за ней присмотреть. It's Raphael's favorite misadventurer. Good to see you again, even if you have put me out of pocket. The boss bet me 5 soul coins you'd reach the city in one piece. He rented a room upstairs in the hope that you'd drop by. Ты вообще кто? А я забыла, что мы не знакомы лично. Так давно за тобой послеживаю. Мне уж кажется, мы старые подруги. Меня зовут Карила, скажем так, помощница Рафаила. Не торопись. Сядь, выпей, поразмысли, иди к нему, когда соберешься с мыслями. Ясно. Если ты все сказала. Вот тут раньше боговала вот эта женщинка. Сейчас не богут. Вот это лицо я бы запомнила, если бы увидела. Welcome to Sharess's Caress. What can Hoots do for you, stranger? You got a taste for ale, I reckon. Or maybe... Ah, forget it. My new brew could drop you in the wink of a spectator's eye. Покажи, что твой новый рецепт, как раз то, что нужно. Хочу, похоже, покажи, ну ладно. Хочу попробовать. Don't know about that, chum. Hoots Hooch packs a stronger wallop than all 10 of my knuckles. Could beef you up, sharpen your tongue, or knock you out cold. Давай, я готова, я хочу попробовать. No telling till the first drop hits your gullet. Я рискну. Давай свой шмурдяк. Damn. The gal knows what she wants. First one's on Первая the порция за счет заведения. Только не жаловаться, если у тебя большие пальцы на ногах отвалятся или язык свернется в узел. Хорошо. Поняла. Какая история у этого места? У ласки Шарес? Это детище мамзель. Промочи горло, увлажни кожу и мизу. Отстой. Получи то внимание, которого хочешь, избегай внимания ненужного. Угу. Могу поспорить, бармен в таком месте слышит великое множество историй.
барвумен в этом случае. My business is slinging tankards, not hoarding secrets. I'd like to keep it that way. But you poke some folk hard enough, they're bound to squeal. And Mamselle Elmira there looks about ready to burst. Хочу посмотреть, что у тебя есть. Have a look. Она мне дала этот шмурдяк. У нее есть ожерелье, амулет пьяницы, который, надев, восстановите 2,8 здоровья за раунд, пока пьяна. Я не буду, конечно, его покупать, мне он не нужен, но это забавно чуть-чуть выглядит. Она мне дала вот это вот. До долгого отдыха. Новое изобретение. Короче, я не знаю, что она делает. Я обычно его не пила вроде, или пила, но забыла. Скорее всего, пила, но забыла. Но я выпью. Порыв дикой магии. Превратиться в маленькую, но злобную овечку. О май гад, меня превратили в овцу. Я овца. А я могу кого-то боднуть. Ты собралась бежать. Побежала. Это так смешно. Ты сможешь слезть с лестницы? Туда не попасть, она не может по лестницам ходить. Почему? А вот сюда сможешь залезть? А, залезь. 4 хода, залазь. Пошла. Смотри, ты видишь это? Давай обратно слезь. Что? Ладно. Беги. И они так за мной еще бегают, будто бы я барашка, которая со стада выбилась, и они, знаешь, пастушки бегут за мной. Честно, просто отлично. Слушай. Well, what do you think? Now you've had a swig of the hooch. Дьявольски хорошая штука, вот что я думаю. Hells yeah, and blessings to the drunken god. Well, you fancy another? Or just hankering for chat? Мне нужно что-нибудь покрепче. Try hoots hooch. Cuts real deep. А у него везде один эффект или нет? Давай еще. Сколько стоит? 130. Не жалко. Мне не жалко 130. Давай. Я сохраняюсь. Мне интересно, просто одно и то же будет или нет. У персонажа, атакующих хвост в ближнем бою, начинается тошнота. Я поняла, будут разные эффекты. Забавно, это забавно. A weary traveler, battered and bruised, you come for sustenance, no decadence. A mien cool as ice, yet eyes burning hot. Oh yes, I know your bliss. A sturdy dwarf, a leather whip, she gives, you receive. Or have I misjudged you? Это... Мое единственное желание властвовать над миром, который будет трепетать перед моей пятой. Я не буду этого отвечать, но забавно звучит. Боюсь, что совсем неправильно. Неужели я вижу в твоих глазах, Сладуся? Ты жаждешь не просто удовольствия, ты жаждешь покаяния. Слушай, тебе нужна Фиона, наша строгая библиотекарша. Но сегодня ее нет, раскаянию придется подождать. Впрочем, у нас есть и другие способы заполнить твою пустоту. Во-первых, выпивка, во-вторых, пара дров. Выбирай свой грех. О боже, у тебя есть еще какие-то варианты для общения? Какой кошмар. Ночлежки, труп женщины-дварфки совсем свежие. Это может быть Фиона? Во имя матери всех кошек. Я буду скучать по Эричику, молодого Сера. Постоянные клиенты как скучать будут. Они на нее слетались, как мухи на мед. Потеря Фионы — серьезный удар по моему кошельку. Надо бы ее заменить. Мило. Найс. Женщина мертва, ты думаешь о деньгах?
Слоздуся, это врата Балдура. Я видела убийство больше, чем правый глаз мясника. Время для слез еще придет. Сейчас, как бы жестоко это ни было, я должна заниматься делом. Точнее, его отсутствием. Ты наградишь меня за сведения? Монет у меня мало, зато грехов в изобилии. Поговори с близняшками Дроу в баре. Среди завсегдатаев о них ходят легенды, почти мифы. Скажи им, что они твой подарок от мамзели, пусть они тебе покажут почему. Что-нибудь еще у тебя на уме, Слондуся? Я ради интереса спрошу. Просто, что там? Есть у тебя еще какие-то варианты для общения? Наоис, наша прекрасная нимфа, но она сейчас занята, Слондуся, в гроте нимф на верхнем этаже. Это гостья ее любимица. Сомневаюсь, что тебе удастся ее оторвать. Однако нам повезло, сейчас у нас временно находится дьявол. Он наш гость, но попросил, чтобы я отправляла к нему любых потенциальных клиентов. Всех, кто к нему заходил, это очень сильно меняло. Этот дьявол называл свое имя. Непристойно красивый голос такой, что самое грязное богохульство в его устах прозвучит дивным гимном. Ясно. Это понятно. Это хорошо. 40 минут. Ну, к Рафаэлу мы пойдем уже в следующей серии. Давайте пока вот здесь внизу пошаримся. И я еще хотела вам показать 2 диалога. Ой, кошечка так мило растягивалась. 2 диалога с этими дроу, и которых я просто вам покажу. Сохранюсь, покажу, но делать я их не буду, типа потом верну. Перение. Похоже, умираешь от жажды, солнышко, еще кружечку. Меня что-то тянет на остренькое, может, дашь мне попробовать? What? Я бы, конечно, выбрала здесь все в порядке, но, во-первых, она не дева в беде, чтобы я ей помогала. Хотя в другом случае я бы, скорее всего, так и сделала. И в первом своем прохождении я тоже так сделала. Ну и плюс ко всему она скажет, что спасибо, я сама разберусь. Поэтому я просто посмотрю. О боже. I shall slake your thirst, dragon. You will part your lips and drink of my essence. Oh, I will drink your essence. Hoots, order up. Да, давай туда его, пои его, спаивай его до конца. Тогда у него больше ничего не останется. Ты молодец. У меня дело не в проворот, солнышко. Хочешь выпить, тебе худс. Ищешь удовольствие, обратись к мамзель Амире. Ну, отстой. Вот этот огненный кулак такой мерзкий. Просто иу, браза, иу. Иу. Вот эти вот двое. Уховерт и Боркус Эламин. 2 мужчины громко переругиваются. До 2 ушей доносится одно имя, Девятипалая. Это имя тебе знакомо. Девятипалая глава гильдии и преступной организации, орудующей во вратах Балдура. Так. Давай на обман. Oh, yeah. Seems everyone's got business with her. Heard the gal met her match. The new kingpin? All meat and muscle, that one. And wild as a werebear. If he's looking to oust Nine Fingers, my blade's got his back. Sounds messy as the 9th hell. Must be why she called us to help. Is that right? The way I heard it, you Zent cut a deal with the new... Hold on. Hey, you still lurking about? I don't remember inviting you to the party. Похоже, дело интересное, я хочу поучаствовать. Слушай, эта тема небезопасна, если продаешь свои услуги, отправляйся в гильдейскую таверну.
Lower City. Нижний город, Василисковые ворота, Кельдейская таверна. And that's all you're getting from me. Now scrap. Проваливай, беседа официально закончена. Окей, я вас поняла, до свидания. Тут что? Тут кухня, а тут двойные двери. Тут двойные двери, Астариан, пожалуйста, открой. Сохранюсь на всякий, конечно. Oh, I don't think this kind of establishment is quite tasty. Don't mind me. Так, тут у нас деревянный сундук, в котором я все заберу. И крыска, которая я что-то скажу. Угнетательница. О боже, стоять, угнетательница. Я экспроприирую продовольствие в этом подвале на благо всего крысиного рода. Я не угнетательница. Вот как. Ну, ты не одна из нас. Ваш род копит свои аппетитные богатства, а мои братья и сестры голодают. Я не собираюсь морить голодом тебя и твою семью. Берите, что вам нужно. Это все равно не мои припасы. Возьмем, и разрешение твое нам не надо. Ничего себе, ты какая грозная. Тоже не злая. Окей, бери все, что можешь утащить. Я сегодня сделаю серию чуть-чуть покороче, поэтому давайте на этом закончим. Спасибо вам, Кинчета, за просмотры. Не забудьте подписаться на канал, на Инстаграм, на Твич, а также ставьте лайки, оставляйте комментарии, кликайте на колокольчик. Всем отличного настроения и до встречи в следующих видео.